Туапсе засыпало снегом, и столбик термометра опустился ниже нуля. Температура воздуха 4 градуса мороза, на улице разыгралась метель. В среду ситуация начнет исправляться, станет на 2 градуса теплее и утихнет ветер. Потоки воздуха идут с севера и северо-востока. В четверг направление сменится на южное и пойдет дождь. Из-за резкого температурного перепада возможен сильный гололед. На севере района будет значительно холоднее, чем в городе. Есть вероятность, что температура воздуха не поднимется выше нуля. О причинах обильного выпадения снега и резком похолодании в районе рассказала синоптик Гидрометбюро Туапсе. На юго-востоке Черного моря циклон, и это от него гребень на северо-западе. Они взаимодействуют, но над нами, именно над Туапсинским районом, все-таки северо-западный сектор циклона, который находится с центром над Восточной Турцией. Сегодня из-за обильного снегопада на участке Горячий Ключ Туапсе произошел сбой графика движения на железной дороге. Метель мешает обзору машинистам. Были задержаны поезда Краснодар-Адлер в среднем на 1,5 часа. Также из-за сильной вьюги ограничено движение больших грузов в районе Молдавановского перевала. Необходимо расчистить дорогу от мокрого снега. На место отправлен мобильный пункт обогрева Горячеключевского пожарно-спасательного гарнизона. Для легковых автомобилей и автобусов ограничений пока нет. В связи с неблагоприятным комплексом метеоявлений на федеральной автомобильной автодороге трасса М4 Дон на 1392 километре развернут подвижный пункт обогрева. Цель данного пункта обогрева – обогрев и оказание помощи автомобилистам, которые попали в сложную ситуацию, связанную с дорожно-транспортными происшествиями и затором автомобильных дорог. Вместительность данного пункта обогрева 30 человек. В черте города на федеральной трассе также расположился пункт обогрева. Замерзшим водителям предлагают горячие напитки и теплое одеяло.